Всех приветствую. Видео снимается для владельцев клавиатур Akko 5108S, возможно и других, не знаю точно, не пользовался. Проблема в чем? Alt и Win поменялись местами. Ребенок понажимал клавиши, вот, и после этого клавиши сменились местами, точнее, их действия. Вот, как все вернуть обратно? Много информации, точнее, много времени потратил на то, чтобы какую-то информацию найти. Ее крайне мало, на разных клавиатурах по-разному. В данном случае все работает следующим образом. Вот нажимаем Alt, вылезло меню Windows. Нажимаем Win, он работает как Alt. В общем, неважно. Вот, для того, чтобы все вернуть, зажимаем Fn и Q, клавишу Q. Драйвер у нас сигнализировал о том, что сменился режим. И теперь все работает нормально. Вот. Ну, соответственно, чтобы поменять, если мало ли вдруг вам понадобится для чего-то, зажимаем Fn и O. И Alt с Win поменяются местами.